Ну, давай. Уже снимает. Папа вот будет кидать вот такую маленькую штучку. Как называется? А я забыл. Петарда. Петауда. И он кинет в реку. Ты снимай. Вот. Вы готовы? Вот. Вот он подзагает. Вот эти? Ребят, вы это видели? Это что было? Смотрите, прям дырка образовалась. Давай, все, Я думаю...